в начале этой недели о том, что Россия предлагала Казахстану в районе Атырау поставить плавучую атомную электростанцию. Расскажи, пожалуйста, какие сейчас, скажем так, тенденции, да, и в Казахстане, и насколько вот плавучая атомная электростанция может, скажем так, сместить какие-то атомные акценты в стране? Ну, давайте обо всем по порядку. Действительно, 6 октября рядышком уже, собственно говоря, остается тут совсем ничего. Ну, 2 недели практически, да. При этом, насколько я смог увидеть, вопрос не сформулирован официально, неофициально. Он будет звучать следующим образом. Согласны ли вы со строительством атомной электростанции в Казахстане? Вот для того, чтобы поменять его, достаточно просто множественное число поставить атомных электростанций. Потому что министр энергетики Казахстана неоднократно говорил, что речь не об одной атомной электростанции. Причина тоже известна. По прогнозу Министерства энергетики Казахстана дефицит по мощностям к 30 году будет порядка 2,5 гигаватт. Другими словами, если речь только об этой атомной электростанции, которая вот уже как бы проект предварительно начал прорабатываться, ее уже нет. Она уже вот... То есть она уже растворилась. Спрос на электроэнергетику таков, что даже с учетом всех тех планов, которые в Казахстане есть по модернизации старенькой электростанции, по строительству новых угольных, вот то, что начато с Интерраун, с нашей государственной компанией, все равно вот такой дефицит ожидается. И именно поэтому министр энергетики Казахстана говорит, что одной нам будет недостаточно, это однозначно. Вот, то, что будет на Балхаше, это действительно намного увеличит связность северной и южной части Казахстана. Там 2 линии электропередач имеются, но их маловато, потери большие. То есть, вот где-то посередине маршрута дополнительная генерация – это то, что доктор прописал. По большому счету. А к референдуму подходит вполне серьезно, то есть это не какая-то шутка. Потенциально 12 миллионов участников, может быть, имеют право участвовать в референдуме. И мало того, 5 избирательных участков будут открыты у нас в России. Понятно, что в 2 столицах. И понятно, что в Омске, в Омске и в Астрахани, это практически рядышком. Я думаю, что с учетом деловых связей, которые между Россией и Казахстаном имеются, это вполне оправдано. Ну и вполне традиционно, опять же, по понятным причинам, в Казани. То есть вот, дать возможность высказаться всем. Все предварительные общественные слушания, опять же, надо отдать должное, они проходили в крупных городах. Здесь участие потенциально будет больше, чем у участников вот этих общественных обсуждений. Так что ждем. Что будет происходить, почему... с одной стороны, ни в коем случае, надеюсь, никто не скажет, что мы что-то советуем, как голосовать. Это, разумеется, право выбора граждан Казахстана. Пусть решают самостоятельно. Напоминаю, что предварительный отбор на тендер уже прошел. 4 страны, 4 компании. Мне привычнее как-то по компаниям называть. Это Росатом, это Énergie de France, французская компания, это корейская Korean Hydronuclear Power и CNNC, China National Nuclear Company, Китайская Народная Республика. Вот из этих технологий будут выбирать или, как опять же, на обсуждениях неоднократно высказывалось, может быть, какой-то микс. Симбиоз какой-то, да? Симбиоз, он на самом деле совершенно оправдан, потому что если мы смотрим на время строительства атомных электростанций, мы не будем говорить о французах, там отдельный шарм, 1,5-2 десятилетия, это вполне нормально, но это не делает рекламу атомной энергетики, потому что такие вложения, это вот все это время вы вкладываете деньги, потом ждете, когда это все вернется. Поскольку если банковское кредитование привлекается, если у вас 18 лет срок строительства, то во что это превращается? Удивляться тому, что растут сметы, тоже не приходится. А на противоположной стороне, это вот как, не знаю, рейтинг сделать по скорости строительства, это то, что удалось Росатому и китайским атомщикам на Цяньване. Там контрактный срок был
60 месяцев, 5 лет, удалось построить за 56. Почему? Потому что там достаточно четко было разделено. Росатом занимался всем, что связано с ядерным островом. То есть корпус реактора, все внутри, крепостное оборудование, первый контур. А начиная со второго контура, то есть все, что касается производства электроэнергии, то есть первый контур – это вода, которая никуда не исчезает, она постоянно горячая. Вот второй контур, там, где образуется пар, вот это взяли на себя китайские товарищи. Вот результат. Кто-то от этого проиграл? Нет, никто не проиграл. Аккуратно разобрались. Разумеется, гарантии по тому, что касается активной зоны реактора на Росатоме, то, что касается выработки электричества на Китае, все. Тандем такой вот уже образовался. Посмотрим, может быть, и Казахстан решит, что вот по такому пути идти удобнее. Почему так? Ну, с чисто меркантильной точки зрения, у Китая нет своих технологий по переработке обогащенного ядерного топлива, в России есть. То есть, если использовать вот такой микс, Росатом занимается всем, что касается самой вот протекания управляемой цепной ядерной реакции, соответственно, переработка облученного топлива, Китая все, что касается электроэнергетики. Как вариант. Еще одно такое, опять же, мы только зрители, мы не советчики. Министерство энергетики Казахстана намерено провести консультации, посетить объекты атомного строительства в Венгрии и в Турции. Вот, ни на что не намекаю, просто наблюдаем со стороны. По-моему, правильный подход. Цель посмотреть, как идет строительство, как все это организовано, насколько это безопасно, кто наблюдает, контролирующие органы и так далее. Напомню, что предварительно речь идет о строительстве генерации до 2,5 гигаватт по мощности. Рассчитывают на 11 миллиардов долларов по строительству, ну, разумеется, в тенге пересчитать. И у меня есть подозрение, что вот в связи с этим компания EDF уже выпадает, у нее таких сумм не бывает. 2 реактора за 11 миллиардов, тут один-то за 14 получился. Вот. Ну, будем смотреть. Что касается предложения по плавучей атомной электростанции, это не наше предложение, это не мы кому-то предлагаем. Сотрудничество в атомной отрасли между Россией и Казахстаном никогда не останавливалось. Идет, по-моему, на взаимовыгодных условиях, так скажем, интересно и казахским специалистам, и нашим. И один из таких проектов, связующих, помимо работы с исследовательскими реакторами, помимо производства ядерного топлива, уран добывается, разумеется, на территории Казахстана, обогащение по содержанию делящегося изотопа 235 в России, производство ядерного топлива, опять же, в Казахстане. Ну, сказать, вот какой это проект российский, казахстанский, сказать сложно. Главное, что заказчик при этом всем доволен. Заказчики – это китайские, там 3 атомных корпорации. Сейчас за 200 тонн Казахстан ядерного топлива уже производит. Но это под китайские технологии, под четырехгранник. Помимо всего прочего, напомню, что первый реактор на быстрых нейтронах, опытно-демонстрационный, БН-350, работал в Казахстанской Советской Социалистической Республике, был остановлен решением правительства. Не будем там вдаваться в политические всевозможные интриги. Понятно, что под давлением американских партнеров, но от того, что его остановили, проблемы ведь не закончились. И, разумеется, Казахстан об этом помнит. Создано специализированное, так скажем, предприятие, которое занимается всеми проблемами, связанными с выводом из эксплуатации реакторной установки БН-350. Компания «Метр». Не знаю, нигде не нашел расшифровки. То есть она разрабатывает технико-экономическое обоснование, как убрать все до состояния коричневой площадки. То есть до того состояния, когда там как минимум можно строить промышленные здания. Пусть не жилые, но чтобы на промышленное хватало. И предложение было от исполнительного директора компании «Метр» Лада Якубович. Вот, на мой взгляд, совершенно разумное предложение. Это
западной области Казахстана, и та проблема, которая у Казахстана с советских времен была, и пока так никуда и не делась, объединенная энергосистема на самом деле состоит из 3 частей, которые между собой не очень хорошо связаны. Север-юг, это понятно, и запад. Запад – область, во-первых, там, где много чего надо, добывается достаточно большое количество нефти, всем нефтедобывающим компаниям нужна электроэнергия. Электроэнергия нужна всем, и в том числе пресная вода, поставки идут из России, тоже проблема. И вот такое решение, которое предложено, поставить плавучую атомную электростанцию, это действительно, ну, во-первых, это будет быстрее, во-вторых, это будет, в общем-то, и дешевле, чем строительство, допустим, атомной станции средней мощности. Почему предлагается не идти по пути Узбекистана, 6 атомных малых блоков? Там заповедная зона, помимо всего прочего. А вот такое решение, когда все, что требуется, это построить соответствующую пристань, вывести туда кабель, чтобы принять электроэнергию, чтобы принять в том числе и кипяток, то есть можно будет заниматься и опреснением воды, вполне уверенно. Это быстрее. Ну и мол, разумеется, чтобы волна не била, тем более, что Росатом строительство реакторов ритм 200 поставил просто на поток. Я уже одно время пытался сосчитать, сколько их производится, сейчас уже бросил. Особенно после того, как в дело вступил Узбекистан, которому 6 реакторов нужно. Уже просто безнадежно, потому что и плавучие атомные электростанции для Чукотки, 4 плавучих блока, соответственно, 8 реакторов, и новые атомные ледоколы строятся. В общем, я так понимаю, что завод имени Орджоникидзе в городе Подольске печет их уже как пирожки. Вот. Если без шуток, то мне кажется, что такой подход разумен, тем более, что где одна плавучая атомная электростанция, если чего-то не хватает, вот вторая. Проблема решается. Единственное, что, конечно, надо будет задуматься о том, кто будет заниматься корпусами, потому что наша судостроительная отрасль на это, как выясняется, не способна. Напомню, что для Баимского ГОКа корпуса строят китайские корабелы. У нас просто нет свободных мощностей, нет таких заводов. С одной стороны, с другой стороны, вот совсем недавно был визит Владимира Путина в Баку, и там о судостроительной отрасли уже задумались. Так что все это можно укомплектовать. Но, опять же, я так понимаю, что все будет зависеть от того, что даст референдум, каким будет ответ. Дорого ли для Казахстана те суммы, которые предварительно обозначены, 11,2 миллиарда долларов? Ну, казалось бы, что очень много, но совсем недавно подошли новости международные. Родное до слез МАГАТЭ, оно много чем занимается, не только делает вид, что приехала на Курскую атомную электростанцию в темных очках и ничего не видит. Они, разумеется, отслеживают и все, что связано с добычей урана. И подведены итоги вот в свежем номере журнала МАГАТЭ за 8 месяцев этого года экспорт урановой руды, обогащенной, в общем, тот самый желтый кек, окись с закисью урана. За первые 8 месяцев этого года из Казахстана 2 миллиарда долларов. По сравнению с прошлым годом этот показатель вырос на 54%. То есть, при этом, скажем так, 5 лет и... При этом физический объем вырос всего на 10%. То есть, вот этот скачок спотовых цен на природную руду урана, он сказался самым положительным образом. Я посмотрел, что говорит сайт Казатомпрома. Там, если помните, вот здесь двоякое толкование всегда возникает. На многих из месторождениях созданы совместные предприятия. МАГАТЭ отмечает общий вывоз из Казахстана, не разбираясь, кто в каких долях куда чего везет. Оптом назвали, и все разбирается. Казатомпром, разумеется, отчитывается о самом себе, что совершенно естественно. По тем данным, за полугодие оборот, выручка 1,46 миллиарда долларов. Показатель вырос на 13%.
по сравнению с прошлым годом. Прибыль 600 миллионов. Рост, соответственно, 30%. Объемы, да, действительно, по физические объемы добычи выросли всего на 10%. Прибыль на 30%. Ну, по-моему, более чем достойный результат. Поэтому, если кто-то говорит, что для Казахстана такие расходы – это нечто невероятное, что обязательно потребуются какие-то кредиты и прочее, следим за тем, что происходит в реальности, и не разговариваем с голосами в собственных головах. Казахстан – это собственную энергетику, но уж точно способен обеспечить тем, что ему необходимо, если он решит, что это ему необходимо. Вот я бы так сформулировал. Вот приблизительно так. И раз уж мы про уран заговорили, нельзя не коснуться, на мой взгляд, совсем недавнего предложения Владимира Владимировича Путина в адрес премьер-министра и правительства задуматься о том, чтобы прекратить поставки ряда металлов в недружественные страны. Владимир Владимирович назвал 3: уран, титан, никель. Ну, про титан и никель это отдельная тема для разговора. Про уран прозвучало хорошо. Господа эксперты зафиксировали 5% скачок сразу по окончании выступления. Связано это еще и с тем, что как бы резонансное усиление, потому что за 2 дня до этого Казатомпром задумался, какой результат получила урановая промышленность Казахстана в результате антироссийских рестрикций. Не хочу называть санкциями, потому что санкциями у нас занимается Совет Безопасности ООН, а отнюдь не некие люди в Еврокомиссиях и прочих Европарламентах. Был совершенно традиционный еще в советские годы выработанный ядерный маршрут, урановые грузы, радиоактивные грузы. Разумеется, это не очень обычный груз, требует собственного режима, все это отслеживается самым тщательным образом. Вывоз шел через порт Санкт-Петербурга. То есть формировался вот этот специальный поезд, аккуратненько доставлялся до порта, под соответствующими контрольными мерами шла перегрузка и так далее, и так далее. В результате рестрикций этот маршрут закрыли. Казатомпром в прошлом году попробовал вывоз через больше не через Каспийское море. Посмотрел, как все это выглядит, а это не просто так, что, вы знаете, я повезу этот груз. Это значит, что в порту, куда прибудет этот груз, должны быть выстроены определенные радиационные меры, так скажем, чтобы, не дай бог, чего не случилось. А маршрут получался крайне замысловатый. Через Каспийское море в Азербайджан, дальше опять железной дорогой до порта в Грузии и через Черное море. Дальше либо Турция, либо какие-то европейские порты, которые способны такой груз принять. Должно быть получено одобрение МАГАТЭ, что через вас вот такое пойдет. То есть, это, соответственно, приезжают инспекторы, оценивают, что в порту происходит. Ну, то есть, вот такая развеселая история. И руководство Казатомпрома, собственно говоря, вот, подведя итоги, пришло к выводу, что вот в таком виде маршрут нерентабелен, слишком большие транспортные расходы. Каждая операция, каждая процедура требует расходов. И вслух сказал, что вот поставки на север и на восток никаких проблем не вызывают. Все маршруты вполне традиционны, тем более, что наши северные и восточные соседи готовы купить все, что мы производим. И через день после этого заявление Владимира Владимировича. Вот. Я так понимаю, что где-то ёкнуло. Цены потом подкорректировались, но они по-прежнему в районе $90 за фунт желтого кека, закисью урана. На всякий случай напоминаю, содержание урана в месторождениях на территории Казахстана порядка 1%. То есть вот это подняли. Перевозить куда-то груз, в котором 1% нужного продукции, а все остальное не нужно, смысла не имеет. Соответственно, идет обогащение самой руды с тем, чтобы содержание урана было повыше. Это называется вот продукция желтый кек. Кек не знаю почему желтый, потому что он желтого цвета. Физики-атомщики никогда не напрягались с изобретением сложных названий. Они не химики, с ними значительно проще в этом отношении. Вот такая история, что касается урановой руды. То, что происходит в многочисленных СМИ по этому поводу, это традиционное смешение круглого с мягким. Где какой уран, никто не помнит, зато все запретили, это мы помним. Есть стадия передела урановой руды.
Первое, то, что происходит непосредственно в местах добычи, это обогащение самой руды. То есть убрать лишнюю породу. Дальше. Содержание делящегося материала урана-235 изотопа в природной руде 0,7%. В таком виде это не ядерное топливо совершенно точно. Требуется обогащение по содержанию урана-235 до энергетического уровня до 5%. Обогащается не оксид урана, он, простите, просто порошок, ничего с ним не сделаешь. Дальше так называемая конверсия, чисто химическая процедура превращения вот этого оксида в гексафторид. На 1 атом урана 6 атомов фтора. Если мы слышим фтор и химические процедуры, понятно, что это очень непростое производство. Что такое фтор, надеюсь, объяснять никому не надо, а тут еще и в комплекте с ураном. Для чего нужно? Потому что при нагреве вот этого порошка, гексафторида урана, до 56,7 градусов Цельсия, он сразу превращается в газ. Нет жидкой фазы, это удобно. Что еще не хватало с жидкостью что-то делать, там, дождаться, пока она вскипит, тут вообще ничего. Нагреваем порошок, получаем газ. И это еще одна процедура, вот второй этап передела. Третий этап передела, те самые газовые центрифуги и увеличение концентрации урана-235. Вот мы его получили, но это гексафторид. А в активную зону нужен оксид. Значит, опять надо этот гексафторид превращать в оксид. На сленге это называется просто реконверсия, то есть конверсия и реконверсия. Ну, вот. Конверсия, обогащение по урану-235, реконверсия. Вот это называется обогащенный урановый продукт. Это совершенно другой вид товара, потому что если говорить о обогащении до тех самых 5%, на это уходит порядка 9 килограммов руды. Вот. Плюс работу, плюс затраты на конверсию и реконверсию. То есть это совершенно другой товар. На всякий случай. Господа журналисты, вот это обогащенный урановый продукт. На мировой рынок это поставляет дочерняя структура Росатома Техснабэкспорт. Для того, чтобы господа иностранцы язык не ломали, международное название Тенекс. Так что, если вы видите, что Тенекс кому-то что-то поставил, это вот, ломать язык, произносить слово Тенекс вообще невозможно. Значительно проще сказать Техснабэкспорт. Логично? Логично. Вот. И если говорить о долях в мировом рынке, порядка 14% доля Росатома в объемах добычи урановой руды, то есть производства того самого желтого кека. Что касается конверсии и реконверсии, порядка 30% мировых мощностей – это Росатом. Что касается обогащения по содержанию урана-235, более 40% доля Росатома. Соответственно, возникает вопрос, а что будет происходить, если вот обогащенный урановый продукт, изготавливаемый на предприятиях Росатома, перестанет поступать на мировой рынок. Друзья, в очередной раз напоминаю о том, что полное название нашего канала – независимый аналитический онлайн-журнал «Геоэнергетика Инфо». И слово «независимость» после того, как была отключена монетизация со стороны Ютуба, для нас стало дорогим, ценным, близким. Для того, чтобы сохранять независимость, вы прекрасно понимаете, что в наше тревожное время необходимо прежде всего альтернатива, поиск спонсора, который будет задавать нашу новостную повестку, нашу, так скажем, стратегию и тактику, нам кажется не самым удобным. Поэтому напоминаю о том, что нас можно видеть прежде всего в нашем телеграм-канале, где мы стараемся сообщать все новости, касающиеся нашей работы, наших новых проектов. Вы нас можете видеть на портале ВКонтакте, вы нас можете видеть в Дзене, вы нас можете поддерживать за счет того, что у нас имеется страница на Sponsor.ru. Все это будет в описании под этим моим кратким вступлением с напоминанием о том, что если вы хотите, чтобы проект «Геоэнергетика Инфо» продолжал развиваться, нам необходима ваша помощь и поддержка. Большое спасибо за внимание.